Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі. Власний погляд, програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І ми продовжуємо говорити про результати роботи минулого року та про плани на 2014 рік. Гість нашої студії перший заступник голови державної авіаційної служби України Олександр Гречко. Пане Олександре, вітаю вас та рада бачити у нашій студії. Добрий день. Багато хто знає про існування вашої служби, але ще менш народу обізнані з її діяльністю. Скажіть, будь ласка, яка була головна мета створення такого органу і яке головне призначення? Після бритіння незалежності України, наша страна присоединилась к Чекасської конвенції. Произошло это в 1992 році. и стала полноценным членом АКАО. По международным требованиям ИКАО каждая страна должна у себя определить уполномоченный орган с пытанием, в данном случае, гражданской авиации. И этим полномочным органом со стороны Украины является Державная авиационная служба Украины. То есть мы представляем Украину и в международных организациях авиационных и э, несем ответственность за все, что касается авиационной деятельности на территории Украины. И ну, дальше расскажу. Какие ее главные повноважения и на кого сами они спрямованы? Ну, основные объекты, которые, на которые как вы сказали Спрямован. направлены наши полномочия, это все, что, как я сказал, уже касается гражданской авиации. Это юридические, это физические субъекты авиационной деятельности. Гражданская авиация, повторяю, Все, что связано с гражданской авиацией, это наша полномочия. Служба мая широкие полноважение щодо нагляду за выполнением сертификационных вымог к сплантантам. Расскажите, будь ласка, більш детально про це. Ну, наша служба контролирует, как я уже сказал, все субъекты авиационной деятельности. И мы, как и во всем мире, разбили это по направлениям. Есть авиакомпании, есть организации по техническому обслуживанию, есть аэродромы, есть провайдеры раннавигационного обслуживания. Есть еще агентство по продаже билетов, скажем так. Вот по э, каждому виду деятельности мы осуществляем надзор, контроль, э, ведем работу по проверке на соответствие техническим нормам и требованиям данных субъектов. И э, если данный субъект соответствует определенным требованиям, которые выписаны у нас, то тогда он получает сертификат и имеет право. А если правила порушаются? Ну, благодаря воздушному кодексу, э, который у нас внедрен, э, в этом кодексе указаны те меры, которые мы можем применять к субъектам авиационной деятельности. Э, самое первое это штрафы. Если существуют определенные отклонения, в воздушном кодексе прописаны, какие конкретные отклонения, какие штрафы. Это до 1000 необлагаемых минимумов на юридические, на физические лица и до 8 тысяч на юридические лица. Вот. Кроме того, если есть следующее нарушение, опять же в правилах сертификации прописано, что мы имеем право приостановить сертификат или аннулировать. Чи багато правопорушень на сегодняшний день и чи вистачає чинных актов, щоб ними законодательных актов, чтобы с ними бороться? Законодательных актов достаточно. А... Правопорушений в прошлом году было более 200 составлено актов о правонарушениях на юридические лица на сумму более 2 миллионов гривен. Если мы будем говорить о физических лицах, то это значительно меньше, около 15 постанов на сумму до 30 тысяч гривен. Как часто выполняются проверки за наглядом, за дотримание этих актов и в целом законов? Все эти проверки э, подробно расписаны в правилах. Есть правила сертификации авиакомпании, есть правила сертификации организации по техническому обслуживанию, есть правила регистрации самолетов, есть правила сертификации пилотов, инженеров. Но обычно это раз в году. Кроме того, ИКАО сейчас предусматривает такой процесс, как Continuum мониторинг, то есть непрерывный надзор. И э, в каждого субъекта авиационной деятельности определен инспектор, наш державный инспектор, который ведет э, нагляд за деятельностью данного предприятия. И в зависимости от того, насколько это предприятие соответствует нормам и требованиям, э, могут быть внеплановые проверки. Если существуют какие-то экстраординарные случаи, если мы видим, что оценили риски и видим, что есть угроза безопасности полетов, то может быть внеплановая проверка. Но опять же, повторяю, эти проверки касаются только соответствия нормам в а, отношении безопасности. А что включает в себя такие проверки? Вот приходит проверка в первую очередь? А, опять же, в зависимости от того, что мы проверяем. Если проверяем авиакомпанию, если проверяем организацию по техническому обслуживанию, тут как бы не скажешь, что в первую очередь. У нас сделаны так называемые хендбуки. То есть это книга, в котором на основании наших нормативно-правовых актов указан полный перечень пунктов, которые должен проверять инспектор. То есть не может инспектор прийти и спросить то, что ему захотелось спросить. Есть четкий перечень вопросов, и наш инспектор идет по этому перечню и отвечает соответствует, не соответствует или где-то. Есть да. так? И на основании всего этого перечня, это, э, перечень очень большой, на основании всего этого перечня составляется акт о том, что соответствует, что не соответствует. И не уважают компании это своим чином таким тиском на них, когда приходит переверка. Но, дело в том, что в отношении авиации, скажем так, нам в стране повезло. Почему? Потому что уже давно авиация наша работает в международном правовом поле. И, честно говоря, мы немного отстаем от мирового сообщества по внедрению нормативно-правовых актов в отношении авиации. Наши авиакомпании давно летают в Европу, летают по всему миру. И там они сталкиваются с этими требованиями. То есть мы здесь не пионеры, мы не первооткрыватели. Наши авиакомпании, прилетая в аэропорт Франкфурт, Нью-Йорк, в страны в Германию, они э, видят это и к ним предъявляются определенные требования. Такие же требования мы внедряем у себя и работаем строго по всей аналогии. То есть пассажир, э и экипаж, и самолет должны быть в одинаковой среде. В Нью-Йорке, во Франкфурте, в Киеве, в Харькове, в Одессе. Поэтому требования, стандарты, нормы должны быть во всем мире одинаковыми. Мы идем по этому пути. Чем можно уважать, еще законодательная система Украины с точки авиации наблизена до световых стандартов? Да, благодаря тому, что авиация это одна из самых интернациональных видов деятельности, в принципе, мы достаточно высоко оценены и аудиторами ФАЭ, это Американское агентство безопасности полетов, и Европейским агентством безопасности полетов, и КА. У нас были аудиты, на основании этих аудитов состояние нормативно-правовых актов Украины удов... является удовлетворительным на сегодня. Але є, ще є до, до чого прагнути, так? Так. Да. І ми будемо намагатися, звичайно, у вашому личе це виконувати? Скажіть, будь ласка, якщо вже мова зайшла про правопорушення, це ж не лише там якісь дії пілота чи компанії, це і стан аеродромів, і, мабуть, недосконалість метеорологічного обладнання. Яке відношення ваша служба має до цього? Як ви це прокоментуєте? Безусловно, есть такое понятие система управления безопасностью полетов, которую мы у себя в стране начинаем внедрять. Это целый комплекс мероприятий. Повторяю, должна работать система. Ни один человек, ни самолет, ни аэродром, ни пилот, ни инспектор должна работать система. Эта система касается всего комплекса. Ну, в частности, вы затронули вопросы метеорологического обслуживания, качества аэродрома. К счастью, у нас в стране появились новые, практически новые аэродромы. Это в Борисполе новый терминал, э, в Жулянах, в Харькове, в Донецке, во Львове построены новые терминалы, э, новые взлетно-посадочные полосы, новое светотехническое, радиотехническое оборудование. И поэтому регулярность полетов повысилась, и наши пассажиры имеют сегодня возможность летать практически при нулевых видимостях. В поле, Донецький, Львове, в, Донецьк, в Харкові в Жулянах. ну, в Жулянах не настолько. Вот, поэтому мы идём по пути совершенствования и э-э непрерывно, как я уже говорил, отслеживаем этот процесс на соответствие самолёта, экипажа, аэродрома и оборудования. То тобто есть всё в комплексе контролируется. В том Скажіть, а от іноземні судна, авіаційні судна, які знаходяться на території України, вони в вашій компетенції? компетенции службы находятся все самолеты, которые зарегистрированы в Украине, все экипажи, которые зарегистрированы в Украине. Это и все, что лет... украинское, летает за пределами Украины. Также, если иностранные самолеты прилетают на территорию Украины, мы тоже обязаны их контролировать. Существует так называемая система САФА. Это проверка на соответствие безопасности полетов. И мы представляем эту систему в Украине и имеем право контролировать иностранные самолеты на наших аэродромах. Скажите, пожалуйста, какие главные результаты работы Державной авиационной службы за минулый год? Основной результат, то, что наконец-то за многие годы нам удалось доказать американцам, американской авиационной администрации то что мы соответствуем международным нормам и требованиям то есть э, конкретно государственная национальная служба Украины поскольку во всем мире аудит начинается с самого государства на соответствие нормам и требованиям потом уже э, они смотрят на предприятие и в августе прошлого года был проведен окончательный аудит, и американцы подтвердили, что мы соответствуем первой категории по безопасности полетов. В результате этого сняты ограничения по полетам украинских самолетов на территорию Америки. Второе событие очень важное, но связано с нормативно-правовой деятельностью. ведь э, по сути, нам нужно создать фундамент базу на правильный фундамент правильную базу, на, основа, на основе которой мы дальше будем развиваться. И с европейцами мы очень долго обсуждали перечень нормативно-правовых актов, которые существуют в Европе. Мы их хотим их взять за основу для того, чтобы продолжать развитие этой базы в Украине. Uh, есть такой документ «Спириновец сильный простир каменновейшин эре», который был парафирован в Вильнюсе. И вот основным в этом документе есть перечень 84 регуляции европейские. Мы их долго подробно по буквам, по страницам несколько лет обсуждали и в конце концов определились четко с этим перечнем. В Украине мы будем внедрять требования и стандарты этих документов, не сами документы. Uh, а вы в целом а именно требования э, то есть полномочия по сертификации надзору остаются за украиной, а не за, не за европейскими авиационными властями как это э, было предложено ими в начале. полностью контроль остается за нами но в свою очередь икао европейская комиссия э, контролирует надзирают за состоянием э, державной авиационной службы украины наших инспекторов, квалификации, наших документов, наших процедур. И мы уже по этим нормам, требованиям, стандартам ведем контроль за деятельностью авиации на территории Украины. Какие главные планы на 2014 год? Ну, систематизировать дальше, продолжить работу по внедрению этих документов. Ну, самое главное – обеспечить безопасность польоту, підтримувати високий уровень регулярності польоту, качество обслуживания пасажирів високий сервіс. Я бажаю вам успіхів і дякую за відвертість. Це був власний погляд Олександра Гречка. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.